Ишь ты, чего захотел? Чтобы дочь Кабаро твоей женой стала? Ты же мешанец. Я хоть и полукровка, но такой же цыган, как и все здесь. Да, цыган, говоришь? А украсть ничего не умеешь. Всегда попадаешься. Если ты цыган, укради у барина орлика, а после сватов засылай. Все равно сведу. Мой это конь. Фу. Да зачем вы сами утруждаетесь? Апанас Петрович. Да разве ж вы, кто пороть умеет, так погладить только. Тише, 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 тише. Пойдем, пойдем. Хватит! Оставьте его! Еще, не дай бог, помрет ненароком. А мне на старости лет крест брать надо, чтоб ни к чему. Мой это конь. Мой это конь. Ну, скажи, а? Теперь послушай меня. Еще раз увижу у конюшни, плетьми не отделаешься. Поедешь в уезд, а там сам знаешь, или каторга, или виселица. Понял? Убить его с глаз долой, чтобы духа его здесь не было. Фараоново племя. Тихо, тихо, тихо. Чего ты нервничаешь? Усадьбе-то, а? Ты самый красивый у меня, самый добрый, самый нежный. Ух, молодец, молодец, молодец. Вот так. Скучает без ночного выгула, вот и артачится. Понятно. На лужок хочешь? На травку, на природу? Пойдешь, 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 пойдешь. Апанас, ага. Пятерых на луг, чтоб с орлика глаз не спускать, а то я с вас самих шкуру спущу. Слушаюсь, ваше высокоблагородие. Я шучу. Павел Алексеевич, там к барыне доктор пожаловал. Иду. А что это, наш барин так из-за коня всполошился-то, а? У нас же отродясь никого не пороли. Ну, бывало, коня сведут, пошумит и все. А тут, не а? Не твое собачье дело! Послушай меня, цыганенок. Я тебе обещаю. Еще раз попадешься мне на глаза, пожалеешь, что на свет родился. Развяжите его, пусть катится отсюда. Однажды морем я плыла на корабле большом. Погода была, была. Ах ты гад! Попался, Валюшка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ухи-ухи-ухи! Так это ж моя колбаса-то! Моя колбаса! Я на ярмарке ихние братья к рынку меда стащила! Охлони, мать! Итак, парень битый. Да ты что, лезь? Завсегда воров побоями учили. Простите, простите, люди, ради бога. Бес! Бес попутал! Ты, шельма! Я ведь хрещеный! Эй, шельма! Я ж колбасу сорвал, так кушать хочется. А кем? А ну-ка дай колбасу. На! На! Да ты что, лезь? И не воруй больше. Да как же это? Ладно, Аким, не серчай.
Гляди, Олесь, как бы твое добро тебе боком вот не вышло. Вот так рассудил! Пардон, что отвлекаю от очень наважных дел. Олесь, собирайся, в ночную поскачешь. Да какой же я коням пастух-то? Ты давай не ерепенься мне тут! Ты не смотри, что барин к тебе хорошо относится. Это приказ, и его исполнять надо. Угу. И Семена с собой возьми. Все ж веселее будет. Вы знаете чего? А? Вы, если цыгана возле пастбища увидите, вы его хватайте и ко мне. А я уж решу, что с ним делать. Будет исполнено. Николай, ты же все можешь. Мамка мне так говорила. А я верю. Сделай так, чтобы мне повезло. Ну, пожалуйста, Зоринка мне так полюбилась, но ее барон не отдает за меня. Помоги мне Орлика своровать. Мне теперь без него нельзя в табор. Пожалуйста, ты все можешь, Божий угодничек. Да? Ты мне поможешь? Я пошел? Знатный душок. Жучка, жучка. На. Лепота. Орлик. Орлик. За версту слыхать. Только тронь. Во, конь на месте. Да и куда ж ему деться? Умно, умно, Васька придумал, молодец. Да и цыгана проучили. Уже не сунется теперь. Не, правда не, твоя. Не сунется цыган. О, тебя бы так отделали. А, да поди отлеживайся еще где-нибудь. Да, спину ему хорошенько погладили. Надо было еще пониже спины пройтись. Чтобы на коне сидеть не мог. Братцы, гляньте, Пикась Пискарика живьем ест. А это не Пискарик, а Баберик. Наша мужицкая, да, Олух. Раньше глупцы обозами сюда рыбу возили. Да какую рыбу и недорого. А, измельчало все. Жучка-то где? Да бегает где-то. Ничего, скорее цыгана учует. Орлик! Орлик! Цыган. Мать-то у него русская. Да, не сладко нашему Ильюхе пришлось. Ну-ну. Пацаном круглым сиротой остался. Ну-во. Да, вот такая история. Ну, расскажи, как так получилось-то? А, да? Сейчас расскажу. Ну, расскажи. Так вот. Табор тогда стоял у села Покровское. А где это? А где это? Ну, верст 700, наверное, будет. Барин Ишнего звали Кирилла Петрович. Ох, и лютый был. Покойник, земля ему в Богу. Так вот.
Мать цыганенка этого. Красавица была, каких не сыщешь. Увидел ее барин и сына лишился. А потом и выкрал ее из табора. А что, Баро, так и смолчал? Он ихнему Баро столько залповых отвалил за нее. Да, рот заткнул рублями, чтобы шума не поднимали. Какой барон? Теперешний, что ли? Да гори. А мужик-то ее? Ну, отец Илюхи нашего. Ну, против барина он кто? Ну, попробовал пойти. И что? Сгинул тот цыган, как и не было. Ну вот, сушиться готово, братва, залетай. Звали, ваше высокоблагородие? Звал. Скачи на луг. Проверь, как там. Что-то неспокойно мне. Слушаюсь. Лес, тишина, и только два огонька светятся. У меня и душа в пятки ушла. Думаю, во, смертушка моя пришла. И вдруг навстречу старичок идет. Тоже заблудился? Не, прямо на меня идет. А я к нему со своей бедой. А он так молча головой кивает, а потом велел за ним идти. И вывел меня из лесу. А после в церковь зашел, смотрю на икону. Так вот же он, старик этот. Все спят. А что это за трава была в похлёвке? Ах ты. Лесо в отродье. Это что удумал? Это сторожа, а? Где конь? Так, вот же он! Вот! Тормоеды! Запарю! Так, Семенюшка! Жди меня! Ой, застрелить Ваську! Тихо, не блажи! Молчать всем!
быстро они смекнули. Орлик, не подведи. Вон он, шельма. А ну пошел. Айо! Уйдет. От меня не уйдет. А по нас, Петрович, коня попадете. Да не боись, у меня глаз алмаз. Хоть и цыгана, человек, все. Не боись, я просто шкурку подпорчу, чтобы больше след не терять. Ой. О, видел, видел! Даже кость не задел. Сейчас по кровавым каплям в момент догоним. На, на, на! Ты чего, дед, уставился? Хочу спросить тебя. Ну, как тебе там было? В навозе? Ты что, дед, белины объелся? Вонь несусветная. Так и умереть можно. Вот так и мне была твоя свечка. Так и перед Господом смердят твои грехи. Не укради, разве ты не знал? Я о чем просил? О воровской удаче? Покайся и не кради впредь, чтобы не было тебе хуже. И думай, о чем просишь. Ради.
Святой Николай, неужто ты сам ко мне явился? Ко мне? К вору? К цыгану? Пусть глаза мои ослепнут, пусть руки мои отсохнут, пусть с голоду умру, но никогда ты чужого коня не дотронусь. Ну что, дружок, сам себя перехитрил, а? Фу, ну и смердит от тебя, а? Да это душа его воровская смердит, ух! Слушай, а что ты там сам с собой клялся, а? Вчера на барские пруды ходил, ну-ну, как щуку вот такую вытащил. А-а-а. Чуть душа в пятки не ушла. Апанас! Поймали таки. Запарил. Ох, да сам! Сам он сдался! Сам не сам, вот пусть жандармы и разбираются. Ну погоди ты с жандармами, Апанас Петрович. Ну, барин, ну барин-то приказа не давал? А? А вот мы посмотрим сейчас, какой барин приказ даст. Пошел! Павлуша, Апанас кого-то ведет к нам. Ты посмотри, барин, какой к тебе гость пожаловал. Как ты посмел явиться мне на глаза? Мошенник, вор, тать! Павлуша, тебе нельзя так волноваться. Прости меня, барин. Ты мне, конечно, не поверишь, но я больше воровать не буду. Слово тебе даю. Клялась кошка, что сметану не воровала. А под усами-то бело? Возьми меня к себе, барин. Я буду за лошадками смотреть. Я ведь это умею. Говорит, святой Никола ему явился. Воровать запретил. Олесь, ты что? Ты за кого говоришь? Да он же полконюшни барской сведет. Хмал, я тебя порол! Павлуша, что такое? Ты у нас в поместье порол этого мальчика? Машенька, не волнуйся. Тебе же нельзя. Побереги себя. Сядь. Ага. Катерина! Какой он мальчик? Бегу, бегу, бегу. Он конокрад. Я хотел на день ангела орлика тебе подарить, а он хотел увести коня. Ну, прости меня. Маша, ну, успокойся. Не нужно мне никаких подарков, когда из-за них людей порют. Уж очень я осерчал. Прости, Машенька. Так говоришь, сам Николай угодник тебе явился. Уму разуму научить. К старому больше не вернусь. Я ведь работать хочу. А сколько годков-то тебе? 17. Сколько? 17. Оставь его, Павлуша. Если бы сыночек наш месяц от роду не умер, ему бы тоже 17-й годочек шел. Марья Федоровна, матушка! Молчи. Уж наслышана о твоих подвигах. Оставь его при конюшне. Эй! А как звать-то тебя? Илья. Илюша, значит. Да. Илюша. Спасибо тебе, Павлуша. Прошу тебя, угодник Божий, святой великий Николай.
Енисейском море утопаю. Мне руку помощи подай. Ты всем помощниче великий, ты всем являешься родной. Прошу тебя, угодник Божий, умилосердись надо мной. Ты перед Господом великий, тебя угодником молю, пролей-ка Господу молитву. За душу грешную мою пролей-ка Господу молитву. За душу грешную.